они видят, в принципе, повышение НДС на 26 и на 27 год. Вот, по моей оценке, это может быть плюс 2, плюс 3 или плюс 4 процента. Скорее всего, на 8 часов отключения. Ну, 8, 8, 8 часов в день. каждого дня? Да. да. Мы сразу же резко на 2025 год переходим в совершенно другую реальность. Поднятие всех этих налогов вообще как бы не имеет смысла. Ну, то есть Особенно военного сбора. На 2025 год у нас ничего нет вообще по военным. И, соответственно, нас сейчас как бы ведут к миру. Все эти переходы на мирные рельсы при разрушенной экономике и очень плохом торговом балансе поведут, повлекут к девальвации гривны. Давайте спробуємо смоделювати, які економічні події нас можуть очікувати ось саме в цьому році. МВФ декілька разів за цей рік вже говорила, що можливо закінчиться війна на ну принаймні на літо планувалося закінчення. Що планується на наступний рік? І як це пов'язано з розмовами в уряді про підвищення, можливо, підвищення НДС, можливо, підвищення акцизів і взагалі ще чергові Какие под подотковые навантажения на бизнес? МВФ вот, в последнем релизе, который он выдал 18 октября, он пересмотрел э, отношение к войне. И, соответственно, э, по базовому сценарию он теперь считает, что война закончится в четвертом квартале 2025 года, а пессимистичным летом 26-го, что вообще, в принципе, Нікого не радує, і відповідно, він он в принципі, і прогнози формурували на з цих позицій. Дає можна я вас от, от тут переробку? Бо мені, мені завжди було цікаво на базі яких даних МВФ робить ось такі висновки. Тобто, це ж не тільки українські дані, це ж дані по світу. Звідки вони беруть? Ну при ну, закінчення війни до речі? коли вот я теж делаю прогнози. И когда необходимо сделать прогноз, ты должен поступок, сформировать некие допущения. Моделировать. Да, да, да. Вот когда МВЭ в прошлом четвертом, скажем, пересмотре программы сделал допущение, что война закончится в, 20, в конце четвертого года. Mm -hmm он посчитал, что значит будет 25-й год мирный, и, соответственно, Украина должна переходить в мирный план, и, соответственно, это должен быть другой бюджет. То есть на допущении то, что... То есть они не знают, когда это все произойдет, но они просто строят допущение, что, допустим, если это будет так, ага, тогда, то пути, тогда, пути мы, тогда мы считаем, ну, скажем так, и бюджет считаем, и доходы там скажем государства и экономику мы считаем исходя из таких допущений то есть они для себя допустили будем считать так что война продлится там 2025 год и соответственно ситуация скорее всего экономическая в украине будет примерно такая как она была в 2024 году они прогнозируют рост 2,5%, с половиной процента инфляцию 7,5%. с половиной процентов ну а что касается налоговых новаций то здесь Действительно МВФ считает, что у Украины есть проблемы с финансированием. С внешним зовни, да, финансированием, да. да. И соответственно он считает, что раз, раз нам будут давать меньше денег, хотя это уже не так, он считает, что нам необходимо повышать налоги, чтобы больше собрать денег в бюджет. То есть, действительно, он рассматривает первой э, меры как повышение НДС э, в будущем, но... Э, по тем цифрам, расчетам, которых я видел, они на 25 год не видят, что НДС будет увеличен. Они видят, в принципе, повышение НДС на 26 и на 27 год. По моей оценке, это может быть плюс 2, плюс 3 или плюс 4 процента. По крайней мере, если посмотреть цифрам, которые они, ну, которые они запланировали, что будут доходы по НДС то это, скорее всего, 26-й год 22-23%, а 27-28 год уже 24%. Это то, что я как бы для себя вижу как эксперт. То есть это после закинчения войны в да да да, да. Да, а, да, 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 да. В то же время они действительно считают, что нужно поднять, в принципе, акцизы. Но один, акциз один уже топливный поднят. Да. То есть уже есть программа поднятия акциза до 28 -го года, которая выводит на евродирективу 357 насколько я помню, Евро за 1000 литров бензина да, должен быть акциз выведен. Сейчас, вот, сейчас он 242 уже с 1 сентября, с 1 января он будет 271 евро за это. А потом постепенно будет доводиться там, там 3-4 года этому. Они, в принципе, планируют, что э, акцизы на сигареты э, будут переведены в евро, в гривны. Э, сейчас есть такой же законопроект, но он, по-моему, еще не проголосован. В парламенте и скорее всего его проголосуют. Я так думаю, что э, эту норму, в принципе, поскольку мы как бы идем Формально в ЄС, то ми її точно виповним, mm -hmm. поскольку це принципі теж приведення євродиректива, яка предполагает мінімальну налогову нагрузку 90 євро за тисячу сигарет. Тобто, і... Нас на, на нас наступного року очікує підвищення цін на паливо, підвищення цін на сигарети. Я до речі читала про підвищення цін на косметику, майже на 50%, mm -hmm. саме через її там ЄС, тобто там чи стандартизацію, чи щось таке. Ні. Nee, Я про косметику Нет? ничего не слышал, но в любом случае точно есть акцизы, есть, ну, то есть, точно как бы военный сбор, они уже положены, да. скажем так, да, который вот сейчас 11-16 лет, то есть, точно уже... Есть акциз на топливо и акциз на сигареты, mm -hmm. но ну, а по поводу НДС они, скорее всего, думают, что это надо как бы процесс запускать, но mm -hmm. но, но да, но не, но скорее всего они, они не рассчитывают пока что, что это будет запущено в 2025 году, хотя э, текущие власти там в лице Гетманцева уже в принципе об этом говорит напрямую. Uh, і не только в принципі, і часть я вижу, про власних експертів, тоже в принципі цю тему піднімають. а комуналка, а комунальні платежи зараз говорять і про у владі говорять про підвищення ціни на електроенергію, на опалення, на горячую воду. Тобто ну, це ж все в це момент. Ж, е... Ну по первому к даже вот сейчас uh, він фін зробило офіційне роз'яснення, що Нет нету там принцип повышения сейчас коммунальных тарифов текущими меморандами, mm -hmm. то есть, это... И я действительно тоже не находил этих вещей, хотя у нас, э, насколько только знаю, у нас сейчас э, цены не растут только на газ. А электрику уже два раза подняли, в два раза, считай, даже больше, там, в два с половиной раза, на самом деле, с 1,68 до 4,32. Да, то есть да. это уже два с половиной раза под, поднятая электрика. Вода тоже постепенно поднимается, либо если она не пересматривается, то, то поднимаются так называемые платы, mm -hmm. которые уже поводили, и, соответственно, это тоже просто увеличивает платежи коммунальных компаний. И, и, ну, я думаю, что текущий момент пока что процесс, я не знаю, насколько электрики, будет ли еще повышение или нет, но пока что оно и так уже у нас очень большое на самом деле, и, соответственно, я пока не знаю, каким образом мы там будем в этом смысле выживать, потому что это действительно очень как бы, увеличивает платежи, в принципе, населения, особенно по электрике. Но, но у нас действительно будет зимой дефицит электрики, поэтому отключения тоже будут. То есть будут и отключения, и чергового подвишения? Нет, я думаю, что чергового подвишения, скорее всего, не будет. Просто будут отключения из-за того, что у нас, в принципе, недостаточно мощности собственной генерации и импорта недостаточно, чтобы покрыть текущее потребление, которое зимой вырастает из-за того, что не больше. И плюс еще есть технические проблемы там, по отоплению, которые, вероятно, частично тоже отапливаются через электрические какие системы. И, соответственно, скорее всего, Будут отключения. Тут блокаутов нам не уманутых. Да, ну я для себя, как бы, если МВФ считает, что у нас будет недостача электрики, там не электрики, да, вот, скажем так, 3-4 гигаватта мощности, то это скорее всего на 8 часов отключения. Ну, 8, 8, часов 8 в день, каждого дня. Да, да. Но, но это, mm -hmm. я думаю, что, скорее всего, стоит ожидать. Во-первых, это очень сильно зависит от погоды, поскольку чем теплее, тем меньше потребление электрики, и, соответственно, теплая зима, она предполагает более легкий режим, поэтому, скорее всего... Если будет остров, то думаю, что отключения начнутся, вероятно, не раньше, там, ноября, там, где-то в середине ноября. По крайней мере, прогноз по пока, пока, пока что, да, 15, допустим, ноября, это вот тогда, возможно, начнутся, в принципе, уже отключения. То есть, а что касается, в принципе финансирование, то я считаю, что э, МВФ очень неправ. Это внешнего финансирования да, да, Украины. Да. Дело том, что сейчас этой... уже, в принципе, э, Европарламент там, и э, Рада, по-моему, есть, и Еврокомиссия, в принципе, уже проголосованы 35 миллиардов евро э, финансирования Украины на 25 год, или даже на конец 2024-2025 год которые будут предоставлены практически в виде грантов. То есть это означает, что нам готовы выделить. А, еще и на этой неделе, в принципе, и Великобритания тоже готова была выделить... Ну, сказала, что готова выделить еще 3, 3 миллиарда долларов, в принципе, или там, ну, так, там примерно около 3 миллиарда долларов. И, соответственно, у нас и это все грантовое финансирование, за которое мы не должны мы будем в дальнейшем оплачивать. Там создан специальный механизм, который предполагает, что э, эти деньги будут покрываться через э, прибыли в принципе, от э, российских активов, замороженных ага. в течение там, 40 лет. Скажем так, которые они, они замораживают активы в течение 40 лет. Соответственно... Мы, мы сразу же резко на 2025 год переходим в совершенно другую реальность, когда у нас может быть бездефицитный бюджет. Но, Все, да. А у нас, да. мне кажется, такого никогда не было. Да. В последние ну, годы так точно. Да, точно, то есть, правда. Mm -hmm. То есть, соответственно, при этом ну, то есть поднятие всех этих налогов вообще как бы не имеет смысла. Ну, то есть особенно военного сбора с граждан или там тем более с военного сбора с копов, которые они там копейки соберут, ну, сравнительно копейки по сравнению. Поэтому я лично считаю, что если то есть действительно нам начнут приходить деньги от ЕС или других стран G7 в рамках э, поддержки, там, скажем, финансовых, как, ну, Украины, там, то, что нам пообещали 50 миллиардов долларов, то, то есть, необходимости поднять этот вообще нет никакого. И тогда нужно просто поднимать вопрос, что, чтобы вот это все просто отменять и просто не проводить. И я я в этом смысле как раз имею до сих пор, скажем так, надежду, что 11 14 Д не будет вообще подписывать, и мы пока останемся на старой э, схеме налога. Но э, в принципе есть достаточно много лиц, которые Хотя все-таки да. Ну, там, Мацап точно, МінФін точно. Чому? Вот виникає не питає. Гроші йдуть в країну, тобто вони є і на соціалку, і на армію. Тоді навіщо? Нам же говорять, що не, нема чим кормити годувати армію взагалі, не тільки годувати, воювати для, нема чим для себе, коли провів розчолт, скажімо так. необходимость финансировать вообще общие расходы, в том числе и армии, шел к выводу, что нам, нам хватит денег общего внешнего финансирования, которое нам пообещали, а тем более его еще расширили на 3,5 миллиарда долларов, потому что нам еще Мировой банк пообещал выдать в конце этого года деньги. И, соответственно, а, то есть, мне кажется, что единственная цель, которую они в данном случае ставят, это там расписать там, дополнительных 150 миллиардов, допустим, гривен, на экономическую деятельность своих лиц, и просто получить дополнительный доход в свои карманы из... Общого того поло воєнного бюджета розказує, що нам нічим не, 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 типа корміть армію, і вони тут без зарплата ставиться. Хотя це точно не так, ну корову не можна даїти знаєте, постійно. Вона по іно треба годувати. А що стосується наших підприємців, що стосується вітчизняної економіки, ось скажіть, будь ласка, от якщо говорити про перспективи наступного року? Зокрема, в Одесі майже кожного тижня обстрілюють портову інфраструктуру не тільки в Одесі, а це і південний порт Південний і Чорноморський, все інше. Нещодавно інформація пройшла, що ми продаємо свої природні копалини. Тобто, я маю на увазі титанові ось ці там віці пропонуємо і все інше. Что в нас останется на майбутнее, какое начинается с наступления урока? Ну, вообще я считаю, что э, главная наша ценность это человеческий капитал, потому что э, копалы на самом деле все равно надо кому-то добывать. То, что если это добывают, например, иностранцы, на в этом нет ничего плохого. Если, допустим, придут иностранцы, и например, какого-нибудь славянский вдег в принципе, разрушена инфраструктура, начнут добывать сланцевый газ, только это будет большой приток, в принципе, денег, инвестиций в тот регион. То есть он может ну, возобновить жизнь, скажем так. А вообще Украина с этого э, Ну, во-первых, дополнительная э, возможность энергетической независимости например, да, потому что нам не нужно импортировать газ. Второе, возможно, если на, у, нас, у нас будет больше даже газа, чем есть, мы сможем даже экспорт сделать, значит, соответственно, у нас гривна может быть более крепкой. И, то есть, соответственно, рабочие места какие-то созданы. И вообще, когда ВВП в государстве, ну, чем больше таких, скажем так, производств, тем больше общая добавленная стоимость, которая создается на территории, и, соответственно, большее количество денег, в принципе, в экономике крутится и перераспределяется, и в том числе перераспределяется лицам, которые потом дальнейшие там услуги оказывают и так далее. Поэтому, ну, то есть я лично в этом смысле не вижу проблем. Например, в том же Казахстане есть достаточно много американских компаний, которые добывают нефть и газ. И они и у них, э, скажем так, доход на душу населения три раза выше, чем у нас. Поэтому я в этом смысле, да, мы можем как бы говорить, что э, там, пусть оно принадлежит э, украинцам, да, но если э, у нас в текущий момент практически все э, вот эти корыстные копалы принадлежат олигархам, либо там каким-то чиновникам, там, которые просто дует там конкретную ну там и Ничего туда не вкладывают, к сожалению. А -а -а. Либо же вообще принадлежат типа россиянам, или там, чтобы, например, вообще, например, эти были, допустим, законсервированы, и чтобы Украина не добывала газ, чтобы Россия больше нам импортировала газ, то есть и такие тоже схемы есть. Поэтому я с моей точки зрения плюс еще это есть плюс к даже так, общей безопасности страны. Чем больше иностранного крупного капитала пойдет в бизнес, например, добывающий или тому подобное, тем больше будет давление на э, уряды, скажем, тех стран, чтобы обеспечивать безопасность инвестиций. И это тоже очень немаловажно для дальнейшего существования, в принципе, страны. Поэтому я в этом смысле, наоборот, настроен в таком контексте, это достаточно позитивно. Я считаю, что это будет иметь положительный. Тем больше у украинцев на самом деле денег нет. То есть, Но, у нас единственный, кто имел деньги, это Ахметов, а его, простите, разбили, ну, разбомбили, Мариуполь забрали. Там э, практически всю генерацию у него разбомбили все тецы. Поэтому у него денег тоже, в принципе, практически нет. То есть у нас вообще олигархат после войны практически будет... Исч... Либо он исчезнет, либо он превратится в других лиц, которые уже новые олигархи, которые вот э, продолжают получать деньги с бюджета. Или с каких-то там. Может быть, с военки, новые олигархи на военки появятся, Может быть, я не знаю. То есть мы же не знаем э, текущих раскладов, кто как кто получает сейчас деньги из бюджета. Олигархат залышится? Ну, к сожалению, в той модели экономики, как, как сейчас э, мы, которую мы сейчас имеем, то есть мы в принципе склонны к возобновлению олигарха. Другой вопрос, что, понятное дело, что там ЕС как будет пытаться каким-то образом влиять на это. Но я считаю, что в принципе э, то есть там олигархат, в принципе, формируется, когда просто монополизируются определенные рынки. То есть И в данном случае, если, чем больше, скажем так, разных игроков, в том числе внешних, будет на рынках, тем меньше вероятность олигархата. А чем меньше конкуренция, тем больше зависимость, в принципе, от получения заказов от государства или каким-то образом договаривания с государством. А это, в принципе, есть состав, в общем-то, олигархаток, когда ты получаешь деньги, в общем-то, по взаимодействию с властью. Мені здавалося, знаєте, що саме через війну всі ці е, західні партнери, які е, можливо пропонують гроші на відновлення України. Потім е, вони б якраз були зацікавлені в зміни сі, системи, щоб ось ця олігархічна система була замінена. можливо, якимись іншими. Вони ставлять своїх, е, ну таких знаєте, смотрящих, як нас говорять, там за тим, що відбувається. Але якось вони мені здається не дуже впорали, впоралися за останні. Я считаю, что я считаю, что в принципе они, к сожалению, то есть вот эти все наблюдательные советы, они превратились просто в дополнительный доход, рентный доход просто с Украины. То есть они практически не не осуществляют контрольную функцию, либо подконтрольные там главе главе, например, компаний, и они возмущаются позицию главы компании. А сами просто получают достаточно высокие зарплаты, ничего не делая практически. И это, к сожалению, фактически прирождает вот этот весь механизм в рентный просто доход только другого плана определенных конкретных граждан там, других стран на Украине. То есть, в принципе, фактически их встраивают в ту же самую рентную систему украинскую, как у нас сейчас чиновники, в принципе, получают ренту и считают, например... Ну, вот, если там послушать, например, там Витренко, например, Кобова, они же там для себя считали, что Нафтогаз это их компания, что они, ну, как бы, ее, ее собственники фактически, да? то есть и они вели себя там, типа, как собственники фактически, хотя они наемные менеджеры, то есть и... Весь там, наблюдательный совет точно так же, в принципе, там, их просто поддерживал и фактически был как бы на зарплате у этих лиц. Поэтому в данном случае вроде как законы хороши, но они не работают в наших условиях. И поэтому мне кажется, что наоборот Украину как бы лучше был наверное, когда у нас минимальное количество государственных компаний останется, а будут только частные компании, которые просто будут платить деньги в бюджет, там, ну, положенные налоги, скажем так, и Так тобі не надо просто рішати всі ці корпоративні которые связаны, к сожалению, с коррупцией і только тянут Україну на дно, тоді в мене останнє питання. Ми все ж таки говорили про перспективи 25-го року. Які головні ризики, скажем так, ось цього наступного року? А якщо говорити про економіку як особисто, ну тобто там для людей простих людей, і загальна для країни? Бо якщо ми вважаємо, що война может закончиться все-таки в 25 году? Я считаю, что на самом деле сейчас финансовый риск типа в неполучении денег от Запада очень резко уменьшился. Практически он уже сейчас э, близится к нулю. И это хорошо. Я считаю, что самый большой риск... Выживем. да, да, но самый большой риск на самом деле военный, с моей точки зрения, поскольку у нас э, были договора безопасности, которые Зеленский э, подписал с множеством стран Европы и США, но они предполагали конкретные поставки вооружений, конкретных сумм, скажем так, поставок с этими странами на 24 год. На 25 год у нас ничего нет вообще по военному. И, соответственно, нас сейчас как бы ведут к миру формально, да, если мира мира не будет, да, то мы непонятно каким образом будем формировать военную. Да у нас в принципе есть в бюджете заложены повышенные скажем так свое собственное производство вооружений. но я уверен, что оно недостаточно для того чтобы вести поэтому там, риск скажем так военной потери территории при текущем скажем так раскладе сил. Он он возможен, хотя, как показал в принципе опыт от этого года, в общем-то Россия тоже она не в состоянии тоже там очень сильно каким-то образом даже на, несмотря на огромные потери, в принципе, э, вести эффективно, скажем так, наступательное действие. Но давление, они, в принципе, способны немножко по чуть-чуть отжимать территорию. Это действительно есть. То есть, что касается граждан, ну, четвертый год войны, но ну, он будет опять сложным. А если на нам еще поднимут, ну, то есть, я считаю, что самый большой риск пока да, что, да, то есть это вот как раз этот маяк МВФ, по цифровым платформам. То есть, если они его проведут в жестком виде э -э и всех положат граждан под колпак, то я для себя как бы так ну, считаю, что у нас чиновничество победило просто там в полном разгроме граждан. То есть, и тогда, ну там... Там, граждане просто там, для себя будут ли видеть, рассматривать Украину как дальнейшее существование или нет, я, честно говоря, не знаю, либо начнутся какие-то другие процессы. Вообще, конечно, было бы очень хорошо, если бы все-таки война каким-то образом закончилась, потому что на самом деле бы все вдохнули в какой-то степени точно. То есть это какая-то надежда, какое-то переоснование, какие-то другие планы уже сразу могут появиться. Но, в принципе, есть еще вот, если остановка войны, у нас может быть вторая часть кризиса, связанная с тем, что э, тогда Запад, может, не, да, Запад может резко и перес, да. пересмотреть, в принципе, финансирование Украины, да. и, соответственно, нам тогда надо будет переформатировать бюджет, Э, то есть, естественно, распускать миллионную армию, которая уже будет не нужна, да, и э, как-то переходить на мирные рельсы. Но э, все эти переходы на мирные рельсы при разрушенной экономике и очень плохом торговом балансе поведут, повлекут к девальвации гривны неизбежной девальвации гривны, если нас не будут финансово поддерживать. И, соответственно, это, в принципе, опять оборонит уровень жизни, потому что в текущий момент он поддержан за счет практически 40 миллиардных вливаний каждый год в экономику Украины, которая каким-то образом там распределяется и там а, дает какой-то доход разным слоям граждан.